atât poliția din Moldova pentru Izabela Timofeeva. Dușmanul poporului. A mai rămas careva acolo un escort sau tăți o duceți cu femeia asta. Doamna Timofeeva, sunteți așa periculoasă? Cinci polițiști la o femeie. Da. Ужас. Самый большой преступник. Ага. Преступление международного уровня. И все сидим, выйти не можем. А хотите? Очень. И закон позволяет? И закон позволяет. Сейчас пойдем суд. Ну что, дворок, на уши. Это вас ориентирует. Посмотрим. Cinci polițiști cu deținută. M-ai chemat întăriri să vină fulgerul și paptera. Ujas. Sunteți penibili. Sunteți penibili. Păstrați distanța, vă rog. Care distanță? Cu cine? Distanța socială, păstrați. Dar voi ce stați lipiți așa grămadă? Vă temeți că unul nu poate, dar trebuie cinci. Chemați fulgerul, pantera, ceva să vă ajute. Armata, să iasă armata să avem. Miliția. Știți să vadă pe ce face organul. Da, îmi primit eu. Hai să ne punem zile, așa, și să nu se vadă nimeni. Lasă credul lumea că aici e act de justiție. Nu vei rușine că în Drălăi, cât muntele, plătiți din bani publici, v-ați pus în ușă așa, da? Asta e misiunea voastră. Așa voi apărați drepturile omului, cum scrie în legea despre poliție. Că așa scrie, chiar în primele două articole, că apărați drepturile omului. Cum le apărați voi drepturile? Pe cui om le apărați acum drepturile? Drepturile mafiei să ascundă ce se întâmplă în cazul Izabela Timofeeva, nu? De ce nu mă lăsați să mă apropii acolo, să văd și eu ce se întâmplă? Domn polițiști. Pentru că vreau să merg, că sunt om liber. Idiot. S-a pus în ușii. O găsit metodă. Bună ziua. Bună ziua, vreau să asist și eu, vă rog. Dacă suntem un loc în sală, sunt țări mari, lideri. Mai chemați poliții și o să fie mai mult loc. Și numai cinci. Недостаточно, вдруг сбегу. Я еле хожу. Я так хожу по пенитенциару, что я думаю. Вот присоединили пенитенциара. Он видит, как я передвигаюсь. Это не цель. Любой из них рядом чекнет, и я рассыплю. Угу. Что это за юридикация? У меня ЖК уже было решено. У меня есть, по сути, обзашоп. Павлович, сейчас скажу, Барановский. Черепом однатый Тимофеева из Арбила. Взял, что Тарик, он есть в районе Маркиши. Что это за юридикация? Есть вкусный историал. Se verifică prin să parte și plan spășadință. În instanță a fost spus e pasării cu noroc, acum că e mai s-a prezentat reprezentant pe din cea o lui și în baza legitimației Sergiu și am în baza procurii. Avocatul Vladran. Identitatea avocatului este trimit în baza legitimației Sergiu și mandatul acesta este pentru materialul. A fost invitat interpretul. Da, eu nu Sergei. Din Sergei, care s-a realizat pe răspundere penală cu numărul cu articolul 320 pe penală nepublicită. Se anunță complet de judecat. Cauza de către judecătorie Chișinău Filiu Ciocanu, de acolo de masă, de fie bună. Recuzări dacă se dă de vreți. Cereri de mersul dacă se dă de vreți. Doamna Constanță, doresc să fie necat la materialul de cauze. Raport pentru cea următesc Chișinău, privind evaluarea condiților de decenie. Totodată, doresc să fie anexat încheierea din data de 16 noiembrie 2020, Buiu Canti, care a fost stabilit un termen definitiv 10 ani și 6 luni,
Totodată este enunțat la material cauzei raport privind la evaluare condițiilor de detenție a penitenciarului numărul 7 Rusca și totodată și raport privind evaluarea condițiilor de detenție a penitenciarului numărul 16 Prongo. Este formulat un demers privind anexarea materialului cauzei a unor scrisuri menționate de către prezidentul penitenciarului. Se pune discuție de mersul organizat. Timofei Ivan? Vă Săgoasă. Domnul Părstinu. Prin închiri protocolară, instanța dispune. Se admite de mers urmat de prezentul penitenciarul 13, se anexează la materialul cauzei în scrisul de prezent. Alt care va cere de mers urmat. Значит, я хочу предоставить вот этот все материал, понимаете, который относится к условиям содержания. С первого, значит, по сегодняшний, с первого, значит, месяца по сегодняшний день. Рассмотрите все в ряде представится возможным. Но буду просить, помимо того, как я буду читать свою пояснительную записку, прикладывать некоторые документы к материалам дела. Но по идеалу вот это еще не полный объем того, чтобы не думали, что тут пустые листы. Это вот как нас содержат в пенитенциале. Необходимо это по через день. Вы хотите что-то предложить? На данном этапе нет, по мере... Пояснение условий содержания. Я буду читать и говорить, что будем предлагать. Я сначала стали спуня для НЧП читали турецкое. Все у всех было по 40 читам. Где вас купили? Мы пили по 40 читам. Что вы просто вот сюда? Значит, будем considerать старый здоровец. Вы станете нас вопермите с его лиц. Принимаем внимание состояние вашего вот. Здоровья. Можете вот. Отвечать вот. Сидя. Сидя можете отвечать. Большое спасибо, Ваша. Значит, я хочу прочитать это комментарий того, что содержится в данной папке, если это возможно. Поскупим? Да, поскупим. Значит, на протяжении всех условий содержания, сначала по рапорту. Значит, рапорт по пенитенциару 13-му. Рапорта по пенитенциару 7 и 16 я их еще не видела. То есть я с ними не ознакомлена. Значит, все рапорта на румынском языке перевода нет. И получить, как сказать, содержание в полном объеме у меня лично такой возможности не было в пенитенциаре. Дальше. В таблице содержания в камерах по годам нет указания количества человек, находящихся в камере. Нет приложения состояния камер на указанный промежуток времени. Не указан факт, что на протяжении периода содержания на предварительном аресте я находилась в камерах с лицами, осужденными, по статьям 145, 151, 188 и другим УК РМ, хотя сама я являюсь так называемым экономическим преступником по статье 190 части 5. Значит, по множественным положениям, нарушающим принципы в статье 205, раздельное содержание. И на сегодняшний день даже, вот прямо на сегодняшний день, даже после спешно проведенных ремонтов, оборудование камер не соответствует указанному в сертификате приложениям 22 и 23 устава отбывания наказания осужденными. В таблице не указано, на какое количество мест были рассчитаны каждая из указанных камер, и реальное количество человек там находящихся. Значит, дальше. В рапорте не указано количество секций батарей в каждой камере. Фактически температура камеры вот на данный момент, вот были морозы, соответствует ориентировочно 15-12 градусам Цельсия. Нету термометра во всем пенитенциаре, которые показывали бы температуру в камере. Дальше. Что касается освещенности. Мы говорим об освещенности, однако нету приборов, показывающих освещенность.
много или мало, то есть в рапорте указан квадратный метраж, параметры окна, а достаточно этого окна для того, чтобы в камере было светло или нет, такие параметры не указаны нигде. Для этого есть определенные приборы, которые показывают количество освещенных в люксах. Такие параметры не освещал ни один пенитенциар, в том числе и 13. По факту в камерах темно. Лампы не снабжены плафонами. Значит, окна явно недостаточного размера. Окна снабжены тройной решкой. На сегодняшний день во многих камерах, в моей частности, тоже. У меня тройная решка. В камере темени стоит. Значит, две лампочки дневного света мне удалось, ну, скажем, добыть. Ну, добыли, достали. Но эти лампочки всего у меня 3 месяца, что хоть какой-то дневной свет в камере есть. Значит, воздуха также недостаточно. Тройная частая решетка не дает доступ к воздуху в камере. Средства гигиены выдаются в количестве. 2 куска туалетного мыла, 1 рулон туалетной бумаги, комплект прокладок 1 раз в месяц. Хотя сейчас, конечно, пандемия, конечно, тяжелое материальное положение в стране. Но мы как бы в Европу идем, сейчас есть и другие средства гигиены, которые никто не видит. Нет ни стирального порошка, вообще ничего нет толком. Значит, постельное белье, о котором так много говорят, выглядит следующим образом. Наволочка появилась 3 месяца назад.